сейчас мы сидим и своим магазином факту моего кота, который строил его великий подданный, который сейчас ушел не понять куда. Пичика! Значит, вот. По крайней мере, великий кот, я вам постелю ее обратно. А что вы скажете на обвал? Кстати, что будет, если на кота это обвалится? Да пичики даже все равно. Я хипить. Так, я пойду. Давай. А, все. Господи, смотрите, это ходячая гора. Эй, гора! Гора! Пичика, гад, Зила! С вами был я, Пиченька, и всем удачи, всем пока. Ой, а что меня